곁에 머물러줄래 내게 약속해줄래 주변에 나갈까 웃어줄까. 안녕하세요, 우리는 엠스타입니다. Сегодня мы сделаем реакцию на клип сабюнита Block B Busters. И песня называется Make It Rain. Давайте посмотрим. О, уже Мощно. мощное начало. Ого! Такие были. Ого! Ого! Как опасно, боже. Аж страшно. Это твой? Дерзко, дерзко. Ой, это я тоже буду скоро купаться. Это мусор? Да. Это денежки. Ого! Мощно. Вау! Субтитры. У меня аж мурашки пошли. Да. Как кусок ванили. Цитаты везде. Боже, как классно. Вау. Невероятно. Очень нравится. Они такие плохишие, мне Да. нравятся. Боже, класс, вообще шикарно. Сумасшедшие такие. Да. Ого. Ого, наверное, больно. Он красавчик. Он похож на Джиди. Партия какая у него вообще крутая. И так камера интересно двигается. Да. Как будто он пьяный, и он такой, типа, у него в голове типа. Скорее не пьяный, а какой-то Сумасшедший. сумасшедший. Да, его шастер. Ага. А у Block B, кстати, много таких клипов про плохих парней, про всякие Да, преступления. смотри графику. Похоже на Come Back Home. Впечатляет. Блин, Ого. какой этот момент просто супер. Подождите, там был гроб. Ого. Они кого-то убили? Крутые, Брутальные. Это все О, как круто. Это было бомба просто. Да, Разорвать атмосфера просто вообще все разрывает. Это же так, он прям хочется натворить каких-то делов, плохих. какую-нибудь сделать. О, блин, очень классно, очень-очень прям для меня Это вот такой. Да. Мой тоже, кстати. Это было Мне тоже очень очень круто. нравится. Мне очень нравится то, что участники подобраны такой очень сильный рэпер и два вокалиста. Да. И голоса Да. очень круто сочетаются. Они были в роли таких брутальных, таких каких-то опасных, сумасшедших парней, которые вообще все равно на законы, плевать на все, они делают, что хотят. Прям как мы. Вообще. I make it rain. They say ho. No. Они не стесняются показывать настоящих сумасшедших и прям передавать все эти ощущения. И песня, которая подходит, абсолютно подходит под этот клип, очень качественно снята. У меня нет слов. Это великолепный клип. 5 из 5. 10 из 10. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Надеемся, что вам понравилось этот клип и наша реакция. Увидимся в следующем Пока. видео. Куда?